Собака чихает и фыркает, что это значит и что делать. Каждый любящий владелец домашнего животного переживает за здоровье своего питомца. И если чихает взрослый пес или щенок, то заботливый хозяин должен быть начеку и следить за самочувствием любимца. Чихание может быть безвредным, вызванным попаданием пыли в нос, а может служить признаком заболевания у четвероногого друга. Чтобы понять, нужно ли впадать в панику и немедленно бежать к ветеринару или все в порядке, стоит разобраться, что такое чихание и его возможные причины. Чих как реакция организма на раздражители. Вообще, чихание – это безусловный рефлекс, который характерен не только для человека, но и для животных. Оно возникает из-за стимуляции нервных окончаний в слизистой носа питомца. Чих способствует удалению из верхних дыхательных путей разных раздражителей, которые попали в него, будь то пыль, шерсть или другое инородное тело. Все собаки чихают. Важно! Чихание у собак – нередкое явление. Но если оно часто, то необходимо обращать на это внимание, чтобы понять причину возникновения рефлекса. Причины чихания у собак. Причины, почему собака часто чихает, могут быть различными. Они либо безопасные и легко устранимые, либо более серьезные, когда потребуется вмешательство специалиста. Причем, если питомец чихнул 1-2 раза, то беспокоиться не стоит. Однако если собака чихает и фыркает длительное время, это значит, что следует обратить внимание на сопутствующие симптомы. Попадание в нос инородного тела. Зачастую в нос домашнего животного может попасть инородное тело. Особенно это часто случается во время прогулки, когда собака обнюхивает и хватает предметы, в процессе активных игр и даже при поедании пищи. Обратите внимание, в носу могут оказаться травинки, соринки, мелкие камушки, листочки, песок, небольшие насекомые, а также гранулы сухого корма или другие частички еды. Симптомы попадания в нос инородного предмета. Собака часто чихает и фыркает носом. Дыхание становится неровным. Появляются сопли. Возможно, с кровью. Возникают приступы кашля. Характерно беспокойное поведение, собака хрюкает, трет лапами морду либо трется о посторонние предметы. Так ведет себя собака, когда ей что-то попало в нос. Если инородное тело оказалось в носу животного, то можно попробовать вытащить его самостоятельно. При невозможности этого сделать стоит незамедлительно обращаться к врачу. Важно! Если своевременно не удалить посторонний предмет, это может привести к осложнениям, отеку носа, гнойным выделениям, синуситу. В конечном итоге, пес может попросту навсегда потерять обоняние. Как правильно вытащить инородное тело из носа питомца? Зафиксировать голову животного. Промыть нос физраствором. Если предмет мелкий, он сам вытечет наружу. Если инородное тело не вышло, то попробовать вытащить его пинцетом. Если получилось достать предмет, то закапать нос антисептическим средством, чтобы не развился воспалительный процесс. Наблюдать за состоянием питомца еще несколько дней. Однако если нет уверенности в самостоятельном извлечении предмета из носа, лучше доверить это специалистам. В ветеринарной клинике могут освободить дыхательные пути пинцетом или с помощью эндоскопии. Если это не помогает, то потребуется хирургическое вмешательство. Важно! Во избежание развития осложнений после прогулки нужно всегда проверять нос питомца. Получение травмы. Получение собакой травмы также может проявиться чиханием. Это связано с тем, что при ушибе о предмет образуется царапина, иногда незаметная, которая садит и жжет. По этой причине у животного проявляется чих. Сопровождаться он может насморком, иногда с кровью, что говорит о повреждении слизистой. В любом случае собаку стоит показать ветеринару, чтобы избежать возможных осложнений и негативных последствий. Обратите внимание, если животное получило травму, и у него из носа идет кровь, для оказания первой помощи нужно приложить к носу какой-либо холодный предмет. Аллергические реакции. Очень часто причиной частого чихания является аллергия. Собаки исследуют мир носом, поэтому неудивительно, что при большом разнообразии искусственных запахов и неблагоприятной экологической обстановке появляются и животные аллергики. Спровоцировать данную проблему могут пыльца цветущих растений, укус насекомого, запах табака, парфюмированные средства, бытовая химия, пыль и даже некоторые компоненты корма или определенная пища. К сведению, как и у людей, аллергия собак может быть постоянной и сезонной. Симптомы аллергии: чихание, слезотечение, насморк, возможен кашель, покраснение глаз, затрудненное дыхание, зуд кожных покровов, высыпание на коже, выпадение шерсти. Не обязательно проявление всех признаков подряд, возможны только некоторые из них. Но уже этого достаточно, чтобы обратить внимание на проблему. Аллергия у питомца возможна и на цветы. Важно!
Чтобы понять, на что именно аллергия у питомца, стоит понаблюдать за животным. При приступе аллергии собаке нужно дать антигистаминное средство и отправиться к врачу. Естественно, все контакты с аллергеном должны быть прекращены. Образование носоглоточных опухолей и полипов. Чихание пса также может быть симптомом возникших полипов или опухолей. Они могут появляться на разных участках дыхательной системы и доставлять дискомфорт. Это посторонние образования, которые могут выводиться только хирургическим путем. При неблагоприятных прогнозах проводится облучение. К сведению, чаще всего новообразования локализуются на слизистой оболочке. Симптомы. Тяжелое дыхание, свист и хрипы, хрюканье и фырканье при дыхании. Течение жидкости из ноздри, иногда с кровью или частичками тканей. Мотание головой. Частое трение мордой о предметы. В таких случаях затягивать с лечением нельзя, поскольку это не только вызывает сильный дискомфорт у питомца, но и грозит перерасти в злокачественное образование. Простудные заболевания. Одной из самых распространенных причин чихания четвероногого друга являются банальные простудные заболевания. Сопутствующие чиханию симптомы простуды собак такие же, как и у человека: кашель, насморк, слабость, повышение температуры тела, краснота или отек глаз, снижение аппетита. И питомец может простудиться. Чаще всего простудой болеют домашние короткошерстные собаки, изредка гуляющие на улице. Как правило, их иммунитет не приспособлен для неблагоприятных погодных условий. Для недопущения частых заболеваний необходимы меры профилактики. Избегать долгих прогулок в плохую погоду. Одевать собаке одежду по сезону и по погодным условиям. Кормить всегда свежей и полезной пищей. После купания тщательно просушивать шерсть животного. Прививать четвероногих. Инфекционные болезни. Все инфекционные заболевания сопровождаются чиханием. Симптомы инфекционных заболеваний: кашель, насморк, чихание, повышение температуры, жидкость из глаз и носа, затрудненное дыхание, слабость и безразличие к окружающим, отказ от еды и жажда, расстройство желудочно-кишечного тракта, диарея. Важно: при подозрении на инфекцию не рекомендуется самостоятельно лечить домашнее животное, стоит немедленно показать его специалисту. Профилактические меры от инфекционных заболеваний те же, что и от простудных: правильное и сбалансированное питание, умеренные физические нагрузки, прививки. Проблемы с сердцем. Частое чихание также является симптомом проблемы с сердцем у домашнего животного. Это относится в основном уже к возрастным собакам. Болезнь может возникнуть как последствие перенесенных вирусных и инфекционных заболеваний, стрессов, больших физических нагрузок. Чихание сопровождается затрудненным дыханием, сухим кашлем, особенно частым в ночной период, и хрипами. При сердечных заболеваниях ветеринары советуют давать питомцу чеснок. Для снижения болезненных ощущений необходимо делать собакам отвары из ромашки, мелиссы, мяты, валерианы. Естественно, народные средства не отменяют медикаментозного лечения и наблюдения у специалиста. Переохлаждение организма. При резкой смене температуры также наблюдается чихание у собак. Это связано с нарушением кровообращения в полости носа из-за сужения, расширения кровеносных сосудов. Случается такое, когда питомец резко попадает из теплого помещения на холодную улицу, или наоборот, села улицы в помещение. Симптомы переохлаждения, сопутствующие чиханию: кашель, дрожь, повышение температуры тела, замедление пульса, слабость. Обратите внимание: чтобы подобного не случилось, для прогулки на улице нужно одевать собакам специальную одежду, чтобы сохранялось тепло, и пес чувствовал себя комфортно. На рынке представлена одежда на любого питомца. Ринит или насморк. Воспаление слизистой оболочки носа также вызывает частое чихание. Ринит может сопровождать вирусные, инфекционные или грибковые заболевания. Симптоматика. Выделение жидкости из носа. Питомец может часто хрюкать и сопеть. Собака часто облизывается и трет лапами морду. На носу животного могут образовываться корочки. Владелец самостоятельно способен облегчить состояние своего питомца, если тот сопливится. При нарушении дыхания можно удалить выделяющуюся слизь ватными палочками. После прочищения можно промыть физраствором и покапать специальными сосудосуживающими каплями для носа, не дольше 3 дней. Переносицу можно прогреть теплой солью или песком. При образовании корочки на носу можно ее периодически смачивать отваром трав типа ромашки или календулы. Обратите внимание: можно использовать народного средства: 1 ст ложка меда, 1 час, ложка мелко нарезанного чеснока и 2 ст ложки муки. Все это перемешивается и дается псу по 1 час ложки 3 раза в день.
Врачи также рекомендуют в период заболевания прием витаминов. Трахеальный коллапс – одно из самых опасных заболеваний у питомца, способное привести к его гибели. Связано оно с сужением дыхательных проходов. В большей степени подвержены болезни собаки маленьких пород. Коллапс трахеи может быть следствием вирусных и инфекционных заболеваний, аллергических реакций, малоподвижного образа жизни, способствующего ожирению, а также генетических проблем. Симптомы заболевания: чихание, сильный кашель, хрипы, одышка, приступы удушья, посинение кожных покровов и слизистых оболочек, слабость, потеря сознания. К сведению, трахеальный коллапс – это неизлечимая патология. Медикаментозно ее невозможно полностью устранить, можно лишь облегчить течение заболевания. Для лучшего результата необходимо хирургическое вмешательство. Немаловажный фактор в лечении играет и возраст собаки. У молодых псов больше шансов на долгую жизнь после операции, чем у более зрелых животных. Для профилактики заболевания следует избегать сквозняков и резких смен температур, соблюдать сбалансированное питание, подвижный образ жизни, не использовать ошейники для мелких собак типа терьер или чихуахуа, которые способны давить на трахею, из-за чего животное начинает чаще кашлять. Терьер после операции, когда обязательно нужно обратиться в ветеринарную клинику. Серьезных причин для чихания собак множество, от простудных заболеваний до травм различной степени тяжести. Владельцу своего питомца стоит обращаться к ветеринару за помощью в случаях, если собака постоянно чихает на протяжении длительного времени, из носа происходит выделение жидкости с кровью или кровяными кусочками тканей, или возникает кашель. У питомца повышена или понижена температура тела, нормальная температура тела 38-39. Животное отказывается от приема пищи. Собачка в состоянии апатии ко всему, просто лежит на протяжении долгого времени. У пса наблюдаются рвота и диарея. Питомец активно потирает нос лапами или трется об углы предметов, периодически мотает головой, скулит, если попытаться притронуться к носу. Все эти признаки вкупе с чиханием свидетельствуют о серьезном заболевании четвероногого друга. Следует безотлагательно прибегнуть к помощи специалиста. Только хозяин сможет помочь собаке справиться с проблемами со здоровьем. При внимательном и заботливом отношении к своей собаке можно вовремя заметить какие-либо отклонения в его здоровье, а это может означать предотвращение тяжких заболеваний и сложного лечения. Стоит помнить слова Лиса из знаменитой книги С. Экзюпери: «Мы в ответе за тех, кого приручили».